В эфире телеканалов НВК «Саха», Якутия-24 и «Мамонт», а также в эфире радио «Тетим» совместное агитационное мероприятие на выборах главы Республики Саха-Якутия. И сегодня гости в нашей студии: Александр Еремеевич Артемьев, доверенное лицо кандидата на должность главы Республики Саха-Якутия Айсена Николаева, и Виктор Николаевич Губарев, кандидат на должность главы Республики Саха-Якутия от Якутского республиканского регионального отделения политической партии «Коммунистическая партия Российской Федерации». Здравствуйте. Добрый вечер. Ну, я сразу хочу озвучить регламент нашего эфира. У каждого из оппонентов будет 2 минуты ответа на вопрос. Ну что ж, давайте начнем. Сегодня мы будем обсуждать, так же, как и с вашими коллегами накануне, сельское хозяйство. Александр Еремеевич, первый вопрос звучит следующим образом. Какая роль будет отводиться сельскому хозяйству при построении новой экономики? Так, добрый вечер, дорогие якутяне. Я сегодня в качестве доверенного лица кандидата на пост главы Республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева. Прежде всего, я хочу немного остановиться на вопросах. Айсен Сергеевич Николаев прошел путь от финансовой компании, банковской системы, Министерства финансов, работал первым заместителем председателя правительства нашей республики, руководителем администрации главы правительства республики. И, конечно же, дважды избирался депутатом Госсобрания Тюмень и дважды избирался главой города Якутска. Это вкратце о биографии. Но первый вопрос, конечно, сегодня вопрос сельского хозяйства. Очень нам приятно, что поистине якутский такой вопрос, сельский вопрос. Перспективы развития сельского хозяйства, конечно, отражено в 7-м блоке программы Айсена Сергеевича Николаева. Действительно, село – это наш уклад жизни, село, которое мы сегодня стараемся людей сохранить, создать новые производства, новые векторы развития. Но, тем не менее, я как аграрник считаю, что сегодня роль в экономике нашей республики, она будет отведена уже в другом таком формате. Вы все, наверное, слышали, у нас в Улаханале прошла дискуссионная площадка, Арсений Сергеевич озвучил все свои основные моменты, приоритеты по нашей отрасли. Действительно, это очень такой подход, такой перспективный. И самая главная роль отводится сохранению села, сохранению наших добрых традиций якутского села. И это все отражено в качестве жизнеобеспечения и благополучия селян, народа. Но сельское хозяйство, я считаю, что оно будет развиваться динамично, будут новые технологии, новые векторы. Спасибо. Виктор Николаевич, пожалуйста, вам слово. Какая роль будет отведена сельскому хозяйству при построении новой экономики? Прежде всего, я хочу поздравить тружеников сельского хозяйства. Они сегодня работают с утра до вечера, до позднего, потому что нужно подготовиться к зиме. Нужно подготовить сено для скота. Сеноуборка не так, как хотелось бы, идет, и не хватает ее. Более 500 тысяч тонн заготавливается ежегодно. Это недостаточно, приходится закупать. Я хочу заверить сразу, что Компартия Российской Федерации, за которую мы призываем голосовать по всем спискам нынешних выборов в единый день голосования 9 сентября, всегда уделяла и уделяет большое внимание сельскому хозяйству. Труженики сельского хозяйства нуждаются в социальной поддержке. Поэтому я приглашаю 2 сентября на всероссийский митинг в поддержку будем выступать против пенсионной реформы, которая предусматривает повышение пенсионного возраста, против тех цен, тарифов, которые выросли, в том числе и налог на добавленную стоимость, который тоже отразится на деятельности сельского хозяйства. Приходите на площадь Ленина, будем заявлять 2 сентября. И мы эти социальные поддержки наших сельских тружеников отстаивали и будем отстаивать. Какая роль новому, вопрос вы задали, новой экономики. Что значит новая экономика? Если говорить Всемирную торговую организацию, куда вступила Россия, это плохо. Нужно выходить из нее. И сельское хозяйство понесло очень большие потери, наше сельское хозяйство, в том числе и республика. С 90-го года примерно не получили там сотни миллиардов рублей. Потому что через некоторое время поддержка сельского хозяйства членов ВТО прекращается всякая.
Поэтому будем добиваться того, чтобы финансирование бюджетное было не менее 10%, чтобы государственный заказ был не только на молоко и сельское хозяйство, я еще остановлюсь, и на мясо в Спасибо. том числе. Вопрос следующего круга. Как сделать, чтобы сельский труд стал привлекательным для людей, для селян? Первым отвечает Александр Артемьев. Пожалуйста. Так, ну, я еще раз повторюсь, в своей выступлении Арсений Сергеевич тоже озвучивал о том, чтобы сегодня село должно быть привлекательным прежде всего. Для этого сегодня нужно создать в селе действительно гарантированный сбыт. Это прежде всего то, что мы производим. Я считаю, что все государство сегодня на уровне нашей республики должно принимать все продукции, которые производят. Но для этого дойти, чтобы для нас прежде всего мы должны производить качественную свою продукцию. Действительно, на днях принят закон государственный, правительства нашей России. Действительно идет закон о как раз касается нашей продукции, сельского хозяйства нашей республики, это органическая продукция. Действительно, мы наконец-то приходим к тому, чтобы достичь село привлечь, нам нужны сегодня новые технологии, нам нужно сегодня порядка инвестиций со стороны государства, ну, само собой, разумеется. Я считаю, что сегодня мы должны найти дополнительные доходы и источники привлечения для инвестиций в село. И самое главное, мы должны создать условия труда, мы должны создать условия действительно развития экономики на селе. Мы считаем, что на селе должны жить достойно. И самое главное, я считаю, что сельское хозяйство должно быть действительно основной видом деятельности наших селян, нашей республики. Особенно это касается сельского населения. И я считаю, что сегодня сельское хозяйство вышло по всей России на уровень, совсем другой уровень. И на уровне нашей республики мы считаем, что сегодня Арсений Сергеевич себе задачу ставит, что оно должно быть привлекательным и бизнесом для людей. Спасибо. Как сделать, чтобы сельский труд стал привлекательным для людей, для селян? Отвечает Виктор Губарев. Ну, Пожалуйста. прежде всего, нужно сказать, что будущее за крупным товарным производством. То, что произошло в 90-е годы, не оправдало себя. Я нисколько не хочу поблагодарить крестьянские хозяйства, некрупных фермеров, которые со дня этой перестройки работают в труднейших условиях. Трудное, товарное, крупное товарное производство. Если раньше в сельхозпредприятиях у нас работало в 90-м году около 70 тысяч человек, сегодня 8 тысяч работает. Как привлечь? Конечно, нужно... Пример такой есть. Это народное предприятие. Вот я приведу два примера. У нас Павел Николаевич Грудинин приедет 28 августа к нам сюда в республику. Директор совхоза имени Ленина, Подмосковье. Он был кандидатом в президенты Российской Федерации и получил большую поддержку населения, в том числе и в нашей республике. Вот пример этого предприятия сегодня. Они сохранили народное предприятие, коллективное управление хозяйством, добиваются очень хороших показателей. Средняя зарплата около 70 тысяч. Все имеют социальную защищенность, имеют квартиры. Этот совхоз занимается не только, выращиванием клубники, одна из самых вкусных, но в том числе и фермер, у них ферма, где около 9 тысяч литров молока дает корова. Или Мариэл, Звенигевское предприятие, народное предприятие, 2000 сотрудников, Мариэл, 120 тонн ежедневной мясной продукции. То же самое, большая защищенность. Люди, более 2000 сотрудников. Вот народные предприятия, крупные предприятия. Тогда люди почувствуют и поддержку государства, и почувствуют, что можно там работать привлекательно. Спасибо. Это одна из насущных Спасибо проблем большое. сегодня. Вопрос с третьего круга. Сможет ли республика обеспечить свои потребности в продукции сельского хозяйства? Пожалуйста, отвечает Александр Артемьев. Так, сегодня у нас не секрет. Республика сегодня обеспечена мясом порядка 20
6%, молочными продукциями порядка 38%, ну, картофелем мы, дай бог, 61%, овощи тоже порядка такого уровня. Но в перспективе я считаю, то, что у нас в республике сегодня стратегия 2032 готовится. Действительно, мы очень надеемся на то, что выйдет ряд указов Арсения Сергеевича, главы республики. Действительно, здесь будет ряд вопросов, затронутых на сегодня на рост производства сельского хозяйства нашей республики. Это прежде всего в законодательном плане. Это во-вторых, это, конечно, мы должны отвечать качеством своей продукции. И, соответственно, должен быть, в-третьих, контроль над качеством этой данной продукции. Но считаю, что республика вполне к 2030-2032 году мы должны обеспечить себе, сегодня я озвучил даже такие проценты, ну, порядка 70-80% местной продукции наших товаропроизводителей. И действительно мы не разделяем сегодня крупные хозяйства, фермерское хозяйство, личное подсобное хозяйство. Все они сегодня достойны как бы своего труда. Каждый, кто умеет, кто старается работать, он должен получить доходы, кое-кто дополнительные доходы. И считаю, что республика вполне достаточно сможет себя в будущем накормить, по-простому говоря. И, конечно же, мы должны при этом учитывать то, что наши условия крайнего севера и Дальнего Востока, они непростые, но тем не менее у нас народ трудолюбивый, и мы считаем, что сегодня программа Арсения Сергеевича затрагивает данные вопросы. Спасибо. Сможет ли республика обеспечить свои потребности в продукции сельского хозяйства? Отвечает Виктор Губарев. Пожалуйста. Ну, назовем некоторые цифры. Вот урон животноводству, который был нанесен с 1991 года. Если в 1991 году было 410 тысяч крупного рогатого скота, то сегодня 187 тысяч. Если было лошадей почти 200 тысяч, то сегодня 176. Оленей было 361 тысяча, сегодня 156. Но кто-то же должен ответить за это. Как так получилось? И может ли себя республика обеспечить? Но при всех, конечно, должна быть сильная государственная поддержка. Вот я в последнее время хочу все-таки добиться, сколько же мы баланс продовольственный увидеть. Вот в Арктике завозилось, 13 районов арктических, завозилось в каждый район около 600-700 тонн картофеля. В каждый район, в том числе Нижнеколымский, например. Сегодня 600 тонн картофеля завозится во все 13 районов. Ну как же так получается? Тоже вопрос. Поэтому сегодня нужно, понятно, что 73, опять же мы, 73 тысячи тонн завозим мясных продуктов. Молока получаем 145 тысяч тонн. Но государственный заказ на всего лишь на 75 тысяч. 45 рублей мы платим за то, чтобы получить его производительно. Но государственный заказ должен быть и на мясную продукцию, и на другие виды, на рыболовство в том числе, не только на молоко. А почему остальные? Почему не повысить даже не 75 тысяч закупать, а более 100 тысяч тонн молока можно закупать? Поэтому то, что произошло, нужно дать оценку, правдивую оценку. И в конечном счете заняться очень серьезно восстановлением всей нашей мощности для того, чтобы обеспечить максимально себя продовольствием. Тем более экологический наши продукты, экологическое наше мясо. Должен быть закон принят, и мы это сделаем. Следующий вопрос. Как привлечь в село нашу молодежь? Пожалуйста, отвечает Александр Артемьев. Так, ну, самый актуальный вопрос, самый волевой вопрос сегодня. Все-таки сегодня руководство республики, Арсений Сергеевич старается этим данным вопросом дать очень большой как бы резонанс, импульс данного подхода. И мы считаем, что сегодня село, чтобы привлечь молодежь, нужна прежде всего ориентационная работа. Это мы считаем, что сегодня стоит 2 агрошколы. Начиная с агрошкол, мы должны воспитывать детей в духе сельского хозяйства, в духе патриотизма. И считаю, что новые специалисты формата новой фракции, то есть по специализации должны быть экономисты, должны быть агрономы, зоотехники. Сегодня
как раз не хватает очень много зоотехников. Считаю, что каждый специалист сегодня должен быть готов внедрить новые технологии в нашу отрасль, в село. И село не должно быть ограничиваться тем, что одним сельским хозяйством. Действительно, село это в целом совокупно, это целое муниципальное поселение, муниципальный район. И в отличие от других, я тоже, конечно, хочу подметить, все-таки глава района, глава поселения, как сегодня ведет, какую политику он ведет, все будет зависеть от того, как мы привлечем в село молодежь. Ну, Арсений Сергеевич сегодня в своих выступлениях всегда доказывает на том, что мы село должны сохранить, мы должны сохранить свой уклад жизни якутского села, мы должны сохранить свое будущее и лицо села. И самое главное, чтобы наш народ всегда был с работой, всегда был с доходами. И самое главное, чтобы молодежь шла в село. И я считаю, что это сегодня реализуемо, и мы должны обязательно сделать данный подход. Спасибо. Как привлечь в село нашу молодежь, отвечает Виктор Губарев. Вообще опыт у советской власти очень большой. Вот, например, было движение среди комсомола и молодежи, столетие будем в этом году отмечать, школа, производство ВУЗ. Вот после школы шли, целые бригады шли, на фермы шли, в овощехозяйство, выращивали картофель, другие овощи. Отработали 2 года, поступали, имели возможность поступить в высшие учебные заведения, льготные были для этого. Потом они возвращались, они чувствовали уже со школьной скамьи это первое. Наставничество очень было, престиж сельской профессии. Если говорить об оленеводе, ну, конечно, оленевод сегодня должен быть оленевод 21 века. Это должен быть оснащен техникой хорошей, связью хорошей, льготами такими, значит, возможностью вести образование. Мы приняли закон о кочевой семье, считаю, нужно его поддержать, этот закон, и дальше мы его будем развивать. Если мы уделим внимание государственную поддержку селу, нашей молодежи не просто привлечь, они должны чувствовать, значит, свое стремление к земле на основе нашего огромного опыта, на основе нашей великой истории, в том числе и нашей Якутии. Это сельское хозяйство всегда было в почете. Вот тогда и молодежь туда потянется. Их не надо будет туда как-то привлекать. Они сами почувствуют, там выгодно, там можно получать, так же, как и промышленность. Там жить можно богато, можно жить социальные льготы. Вот молодежь должна это почувствовать. А так сегодня он закончил, значит, сельхозакадемию у нас, получил другую сельхозспециальность и не может нормально устроиться, не может получить возможность себя проявить. Поэтому здесь комплексом должна быть программа, и в советской власти она всегда была. И нужно сегодня ее востребовать, эту программу. Спасибо. Да. В завершении нашего эфира у каждого из вас есть возможность обратиться к нашим телезрителям. Время эфира немного ограничено. 30 секунд, пожалуйста. Так, уважаемые якутяне, сегодня я хочу для вас ознакомить нашего лидера Арсения Сергеевича Николаева. Действительно, он человек сегодня воспитанный в духе нашего якутского менталитета, человек, который сегодня достоин стать лидером нашей республики. И я призываю 9 сентября проголосовать за него, и вы не ошибетесь. Спасибо. Виктор Николаевич, пожалуйста. Уважаемые наши избиратели, в том числе сельские труженики, все наше население, голосуйте за КПРФ, за представителей КПРФ или же кандидат на главу нашей республики, замечательной многонациональной республики, или же в Государственное собрание Тумен, высший законодательный орган. У нас все есть. Замечательные, большие ресурсы, замечательные люди, великая история. Нам не хватает честной, ответственной власти. За честную, ответственную власть голосуйте за КПРФ. Спасибо большое. Ну что ж, мы на этом завершаем агитационные мероприятия выборов главы Республики Саха-Якутия. Спасибо.